Добрый день! Устраивайтесь поудобнее на своих диванах, в эфире «Диванная аналитика». Новый сексуальный скандал разрывает США. Выяснилось, что верховный судья Рой Мур, отец 4 детей, в 1979 году трогал некую девочку за коленку. О чем эта девочка сейчас, будучи уже ей за 50, я так понимаю, вспомнила и решила сообщить. Вот хорошо пошутил Путин в свое время про это дело. Берлускони судят сейчас за то, что он живет с женщинами. Если бы он был бы гомосексуалистом, ему пальцем бы никто не тронул. Я с ним согласен. Если бы он потрогал мальчика, оно, может быть, и обошлось бы. Самое интересное, что во всей этой истории нашлись свидетели, которые вспомнили о том, что в 1979 году он действительно девочку подвозил на машине. Вот это как? Вопрос мы разбираем наисерьезнейший. Мужчина вы, я вижу, положительный, поэтому все должно быть точно, тютелька в тютельку. И обычно-то в таких ситуациях происходит следующее. Я просто приведу пример, то есть из британского досье. В 1983 году парламентарий-консерватор Джеффри Диккенс собрал досье о педофилах, в том числе из истеблишмента, и передал его министру внутренних дел Леону Бриттону, который оказался членом Вестминстерского сообщества, против которого сейчас ведется расследование по обвинению в педофилии и убийстве мальчика. Самое интересное, что его дело оказалось одним из 114 дел, переданных в Министерство внутренних дел с 1979 по 1999 год, и Министерство внутренних дел все эти дела, все 114, просто потеряло. Ну, вот так оно бывает. Однако здесь же мы не видим, чтобы оно чего-то хотело потерять. В принципе, на самом деле, или чего-то нечаянно забыть, например, потому что там же есть еще такой интересный момент, что периодически вспоминают про то, что Буш, экс-президент, тоже кого-то трогал. Пользуясь тем, что у него амнезия, и он не помнит ничего, он периодически за это извиняется перед нацией. И хотел сказать, что в принципе вот эти все череда секс-скандалов – это вещь обычная. В домогательствах бывшая студентка Габриэль Келли обвинила Хокинга. Однако все-таки наша история, она отличается от типовых историй про sexual harassment, потому что судья Мур, он не просто известен на всю страну, причем известен, это крайне популярная личность, как защитник прав христианского населения. Мур в свое время начинал свои судебные заседания с молитвы, о чем вы можете прочитать на портале статью о нем целую завтра.ру. И 2 первых года его срока ознаменовались множеством скандалов, связанных с его принципиальностью в вопросах абортов и прав ЛГБТ-сообщества. А второй срок его, продлившийся с 2013 года, закончился с увольнением из-за непризнания решения федерального правительства о легализации гей-браков. Хочу напомнить о том, что легализация однополых браков тогда прошла решениями нескольких верховных судей, среди которых была Елена Каган, Рут Гинзбург и Соня Сотомайер. Именно эти судьи, 3 из 5 голосовавших, проголосовали за отмену закона о защите брака, определявшего брак как союз мужчины и женщины. Что объединяет этих женщин? В общем-то, все они туда попали, скажем так, со стороны Демократической партии США, со стороны демократов, потому что Елена Каган попала туда в 2010 году, будучи ранее юридическим консультантом Обамы, а 80-летняя Рут Гинзбург, она одна из старожил, была назначена на должность Биллом Клинтоном. Сайт, который в том числе я сейчас цитировал, сообщил об этом, это Федеральное агентство новостей, сообщило о том, что в конце октября была прекращена его трансляция его новостей, и Google News просто выпилил все новости, которые разместила FAN с момента создания агентства. А до момента исключения ленты новостей из сервиса Google News агентство FAN являлось лидером по освещению конфликта в Сирийской Арабской Республике. Почти такая же история на этой неделе приключилась, но это обсуждаемая вещь, с Russia Today. Американский Минюст не оставил нам выбора. Юристы говорят о том, что если мы не зарегистрируемся как иностранные агенты, то руководитель компании в Америке может быть арестован, и могут быть арестованы счета компании.
Между такими последствиями и регистрацией в качестве иностранного агента мы вынуждены выбрать регистрацию, сказала Маргарита Симонян. На самом деле на это отреагировали уже наши политики. В частности, Путин высказался по этому поводу. Было бы смешно, как у нас в народе говорят, если бы не было так грустно. Потому что те, кто это делают в Соединенных Штатах, все время били в себя грудь и говорили о том, что они записные демократы номер один в мире. И в этой связи свобода слова всегда поднималась на щит как светоч демократии. Без свободы слова демократии не существует. Атака на наши средства массовой информации в Соединенных Штатах – это атака на свободу слова. В 2015 году, когда подписывали стратегию национальной безопасности Путин, там тоже есть такие строчки, что укрепление России происходит на фоне новых угроз национальной безопасности, имеющих комплексный взаимосвязанный характер. Проведение Российской Федерации самостоятельной внутренней и внешней политики вызывает противодействие со стороны США и их союзников, стремящихся сохранить свое доминирование в мировых делах. Указ президента от 31 декабря 2015 года о национальной безопасности. Ну, по крайней мере, больше никто не будет рассказывать про то, что свобода слова – это прямо неотъемлемое и обязательное условие. Нужно было бы, конечно, еще вспомнить такую историю в Соединенных Штатах, как операцию «Пересмешник», когда ЦРУ напрямую вербовала журналистов и потом их постепенно вела. Не менее интересная цитата вообще о журналистской судьбе в интервью, как бы это правильно выразиться, это такой человек, который очень правильно троллит Госдепартамент на всевозможных симпозиумах. Это Мэтт Ли. Правительство не хочет, чтобы именно я получил ту информацию, которую я считаю нужно объяснить и предоставить американскому народу. И они не только хотят добраться до того человека, который дал мне эту информацию, и в то же время они начинают давить на меня. И такой подход охлаждает пыл журналистов, и я думаю, это не очень хорошая идея. Ну, а второй момент, который я хотел бы отметить по ситуации с Russia Today, это то, что в свое время специалисты Rand Corporation называли роение. То есть это не прямая война, а нанесение большого количества как бы беспорядочных таких вот сложностей, создание большого количества сложностей и препятствий, которые дестабилизируют противника как такового. Это, опять же, новости с прошлой недели. Центральное разведывательное управление США написало код, имитирующий продукцию лаборатории Касперского, о чем говорится в документах, опубликованных в Wikileaks. Но это для того, чтобы потом обвинять российскую сторону, например, во вмешательстве в выборы. Тут примечательной стороной является то, что несмотря на то, что до сих пор там идут эти разборки, еще в феврале месяце в Конгрессе было слушание, где они выяснили на самом деле, что вмешательства не было. Новость следующая, которая тоже, мне кажется, заслуживает внимания и которую я готов обсудить. Европа не нуждается в газопроводе «Северный поток-2». Поскольку в будущем потребление голубого топлива в Евросоюзе сократится, говорится в материалах Европейской комиссии. Ну и кроме того, Брюссель пообещал и дальше поддерживать транзит российского газа через Украину. Пока вот для первого этапа, для диванной аналитики, нужно отметить, что через Украину. Откуда дует ветер? Дружественный институт современной России, возглавляемый Павлом Ходорковским, фонд Свободной России рекомендует научно-исследовательской организации Атлантический совет США для сдерживания «Газпрома» и проекта Nord Stream 2 провести совместно с Министерством энергетики США и Еврокомиссией различные информационные брифинги с целью наглядной демонстрации возможностей быстрого замещения российского газа поставками СПГ. Что я хотел сказать про Украину. Была диванная аналитика номер 1, где уже упоминалось, что транспортную систему Украины как раз собираются приватизировать Ротшильды. А здесь мы видим о том, что связанные, надо же понимать, что связанные с Ротшильдами Ходорковский как раз рассказывает об обратном. Еще был интересный такой момент, это майданная ситуация на Украине, то есть, я не знаю, если вы помните, был такой момент, когда Кличко, это просто сейчас будет одна из таких важных моментов, связанный именно с европейскими элитами,
вышел со словами о том, что все хорошо, мы договорились, мы нашли некий консенсус. И получил сразу из огнетушителя в лицо, после чего пошла эскалация. Вот этот момент, то есть кто во что играет, нужно начинать очень-очень издалека. В свое время, в 50-х годах, был такой человек Отто Вольф фон Амеранген. Это глава Восточного комитета немецкой экономики. Он же, кстати, был одним из первых членов Билдербергской группы, которую создавали при поддержке ЦРУ. Создавал ее выходец из немецкой структуры Farben Industry, сотрудник СС, член НСДАП, принц Берлхард Цурлиппе, который с приходом нацистов в Нидерланды почему-то оказался в Лондоне. Это, кстати, вот один из странных очень моментов. Никак после этого не пострадал. А помимо Билдербергской группы, еще после Второй мировой войны встал у основания фонда дикой природы. В советские времена Отто фон Вульф подружился с сотрудником Московского государственного института международных отношений и будущим премьером России Евгением Примаковым. Евгений Примаков там как-то через очень сложный брак, потому что он женат на приемной дочери старшего генерала НКВД, точнее генерала НКВД старшего Гвишани, у которого есть сын, и который тоже стал принимать участие в этих знакомствах, скажем так, с немецкой элитой в 50-х годах. Вот он, например, пишет: познакомился с некоторыми видными представителями западно-германских деловых кругов, среди которых особое место принадлежит президенту фонда Круппа Бертольду Байцу и Отто Вольфу фон Амерангену, долгие годы возглавлявшему Восточный комитет деловых кругов ФРГ. Собственно, почему немцы стали искать контактов с советской стороной? После Второй мировой войны немецкую промышленность подсадили на то, что в Германии ничего кроме угля нет на самом деле, а им необходимо потреблять как минимум углеводороды для переработки. И их подсадили на полную зависимость, ну как бы это правильно рассказать, от англосаксонской страны. Вот это будет, наверное, самое правильное. И они искали постоянно выход, в том числе через связи с Россией, как бы с этой иглы соскочить. В 50-е годы компания Вольфа была постоянным поставщиком стального проката для автомобилестроения СССР, который мы сами не могли производить, а в начале 60-х трубопроката в рамках сделки «Газтрубы» между ФРГ и СССР. Надо отметить, что отец Вольфа, он, собственно, поднялся на металлоломе после Первой мировой войны, а после Первой мировой войны это было несложно сделать, и впоследствии у него компания занималась именно трубопрокатом. В тот момент США из геополитических соображений посредством давления на Аденауэра постаралась эту сделку трубы-газ заблокировать. Помимо того, что Вольф входил в совет директоров 26 корпораций, включая Deutsche Bank, он был также еще связан с наследницей Standard Oil Рокфеллера компанией ExxonMobil. Совершенно недавно Путин выступил о том, что, мол, запретили ExxonMobil работать в арктическом шельфе. Это тоже отдельная история, но просто смотрите, кто куда пытается двигаться и где им пытаются поставить препятствия. Далее история раздвигалась следующим образом. Представительство BASF, это одна из компаний Farben Industry, открылось в СССР в 1972 году. В 1969 году, то есть за 3 года до этого, BASF поглотил компанию Wintershall. Компания Wintershall в течение Первой мировой войны принадлежала, как это писали раньше, американскому капиталу, и после революции оно было закрыто в России. Крупнейшими акционерами Wintershall в Германии являлись братья Рехберги, которые настойчиво писали Гитлеру аналитические записки о том, что им необходимо просто необходимо Германии захватить Советский Союз ради ресурсов. Потом, видимо, этот процесс решился, опять же, не без участия Джермена Гвишани, Примакова, мирным путем. Потому что в 90-м году Wintershall заключает соглашение по поставкам природного газа в Германию совместно с «Газпромом», чем бросила вызов как раз тем поставщикам, которые уже были поставщикам в Европу. К 80-му году
они уже получили долю в 17% потребности газа. Пока в это дело не вмешалась политика, в частности, с вводом советских войск в Афганистан были введены новые санкции, и от нашего газа отказались. В 1991 году BASF и «Газпром» становятся партнерами по поставкам газа в Европу посредством компании «Газмульти», то есть прямо практически перед распадом Советского Союза. В настоящее время их сотрудничество дошло до того, что у них совместный обмен активами достиг 10 миллиардов евро. Например, у них есть совместное предприятие «Вингаз» 65/35, благодаря чему BASF получает доступ к газу Западной Сибири, а мы обладаем крупнейшим хранилищем газа в Западной Европе. Очень сложный вопрос с тем, что мы обладаем, потому что на самом деле при этом сам «Газпром» по самые уши закредитован. То есть он вроде как чем-то обладает, но это, я так понимаю, через кредитный договор, и уже тоже под какие-то имущественные эти гарантии дают, наверное, можно назад отыграть. Wintershall участвует также в строительстве газопровода Nord Stream и South Stream, то есть Южный поток. Еще одно совместное предприятие BASF и «Газпрома» «Газгейт» снабжает газом пол Европы через компанию Стигл Егал, соединен с газопроводом Ямал-Европа. У них широчайшие совместные проекты. Более того, BASF иногда прикрывает нашу сторону, скажем так, в неких международных сделках. Ну, например, в 2014 году Великобритания грозилась заблокировать покупку Михаилом Фридманом нефтегазовой компании RWE. Кстати, почему Англия и каким образом может заблокировать сделку, вот это большой вопрос. Ну, может быть, как участник Евросоюза. И тогда покупателем официальным должен был выступить именно BASF. После этого, непосредственно в 2017 году, уже в конце, немецкий суд принял к рассмотрению абсурднейший иск перуанского фермера Саула Лучано Люя, основанный на том, что, согласно исследованию, эта компания RWE ответственна за 0,5 мировых выбросов углекислого газа за весь период с начала индустриализации, мировой, наверное, а, соответственно, и за глобальное потепление. Поэтому теперь она должна компенсировать Лучано Люя его затраты на то, что он подготовился к будущему мировому наводнению. Но это вот когда я рассказывал про роение, создание большого количества различных препятствий, скажем так, для своего противника. Кроме того, в августе 2016 года Польша провела антимонопольное расследование, приведшее к тому, что 5 западноевропейских компаний, партнеров «Газпрома», вышли из соучредителей проекта газпромовских проектов. А те, которые не вышли, европейские компании, и принявшие совместно с Wintershall участие в строительстве Nord Stream 2, во-первых, теряют свои активы в США, теряют доступ в международные банки за пределами Европейского Союза, а также не могут больше принимать участие в в американских тендерах. Интересно то, что в наблюдательном совете «Газпрома» состоит бывший канцлер ФРГ Герхард Шрёдер. Он же является председателем комитета акционеров компании Nord Stream. А с недавнего времени он также еще избран председателем Совета директоров Роснефти. То есть из этого, конечно же, можно сделать вывод, что Путин, выстраивая свою политику, конечно же, опирался на определенные, скажем так, элитные группы и действует ровно в их коридоре. И это, конечно же, противоречит другим элитным группам, что видно из того, кто каким образом высказывается и что рекомендует, скажем так. Экс-канцлер, тот самый Герхард Шрёдер, убежден, что правительство Украины ведет войну против Донбасса. Он раскритиковал направленную против Москвы санкционную политику. Понятно, человек сидит в председателях Роснефти и Nord Stream, и также в наблюдательном совете «Газпрома». Генри Киссинджер в интервью журналу «Шпигель» сказал, что продолжение санкций против Москвы контрпродуктивно. Киссинджер, понятно, связан с рокфеллеровскими структурами, а мы сейчас только что говорили о том, как оказывают давление на ExxonMobil по арктическим контрактам. Sunday Times пишет о том, что Ангеле Меркель надоели звонки от руководства крупных компаний, которые требуют смягчения позиции Германии по отношению к Кремлю. И об этом ее просили оружейники
Rheinmetall, химики BASF, фармацевты Bayer, энергетики E.ON, автомобильстроители Daimler и другие компании. Собственно, как будут развиваться дальше события, будем посмотреть. Может быть, стоит немножко рассказать о том, как Роснефть набирает обороты в связи с назначением нового председателя Совета директоров. При этом самым, конечно, смешным здесь является тот момент, что большим успехом Трампа во время последней встречи в Китае это были анонсированные контракты с Китаем по поставке газа из Аляски. То есть, я так понимаю, что если это сила Аляски, то это как бы большой инвестиционный успех. А если это сила Сибири, то это бензоколонка. Но при этом нужно понимать еще и другую вещь, что как бы там ни боролся Трамп, все-таки Трамп, я уж так конспирологическую линию, если продолжить, Трамп по происхождению тоже немец, да еще и женат на славянке. Поэтому одна из новостей прошедшей недели – это то, что ему все-таки решили объявить импичмент. Мы считаем, что президент Трамп нарушил Конституцию, и поэтому начинаем процедуру импичмента в соответствии с 5 пунктами обвинения, заявил конгрессмен Стив Коэн. Вот, собственно, такие были основные новости. Ну, а еще одна новость, которую, чтобы полностью сделать обзор, скажем, посвященный, там, не знаю, Германии и тем вещам, которые еще тянутся с Третьего Рейха, Госдума в весеннюю сессию инициирует разработку законопроекта, по которому сим-карта станет полноценным идентификатором личности гражданина. Не знаю, немногие знают, что вот эти RDIF-технологии и сим-карта – это тоже отчасти, в большой части наследие, кстати, Третьего Рейха. В свое время по договоренности с советскими спецслужбами, к которым он сам вышел после Второй мировой войны, был такой человек, который руководил группой разработки управления ракетами в Пенемюнде, которого звали Грет Труп. Он отработал в СССР по контракту, возглавлял немецких ракетчиков, которые работали в районе озера Селигер. В 1953 году он вернулся в Германию, и именно он как раз увлекся информационными технологиями и одним из первых разработал, и что самое интересное, по-моему, запатентовал, если не ошибаюсь, на себя. Ну, разработчиком был точно электронное устройство, хранящее информацию о клиенте, которое легло в основу сим-карт, хранение идентификационных данных на интегральных схемах, которые сегодня применяются в сим-картах. Ну, наверное, вот пока недельный обзор диванной аналитики ограничим вот такими новостями. Не забывайте, что диванная аналитика только имитирует реальную аналитику, совершенно не занимаясь реальным разбором. До следующей недели.